Всем здравствуйте. Значит, разбила поворотный кулак Opel Movano 2003 год. Значит, разбила посадочное место шаровой. Вот это вот штукенция там, значит, болтается. Ну, как бы в интернете читал, там кто-то там у токаря втулки делает, там запрессовывает, кто-то еще что-то. Значит, решили по колхозному. Тупо наварили сваркой. Сейчас я вам покажу. Вот. Наставили вот точек там, шмочек. Значит, шаровая прошла ровно, я думаю, так метров 30. Ну, опять же, соответственно, разболталась. Ну, значит, новая цафа на сегодняшний момент стоит там где-то порядка 3500, там 2500 гривен. Ну, выход был найден. Значит, смотрите, это машина 2003 года, а следующее поколение, там вот эта вот часть, значит, здесь на 22, а у них на 24 там. Значит, я купил эту шаровую. Ну и, соответственно, надо развернуть в самой цафе вот это вот гнездо разверткой. Но развертка, мне только рассказал, значит, она там все равно есть допуск, там то ли 0,3 мм, то ли 0,5 мм, неведомо. Значит, развертка вообще выглядит вот так вот, я вам покажу сейчас, вот. Вот развертка. Да, она ровная, все. Вопрос, как ее всандалить в 24-ю развертку в размер 22? Никак. Вот, ну и соответственно, значит, я приобрел вот такое вот дело. Вот, вот развертка. Как она там по науке называется, не знаю. Суть дела в чем. Вот она от 20 размера и выше. То бишь, вот эту вот часть, как бы, вот это вот сюда откручиваешь, этим подтягиваешь делом всем. И, соответственно, вот эти вот лепесточки, они, ну, расширяются. Вот видите? Вот таким образом, значит, развернул я ее. Зубильцем подрасклинил немного. Ну вот, засунул. Ну все, нет проблем. Езжу уже, не знаю, наверное, недели две. Как бы проблем пока нету. Причем та шаровая вот с новой модели, она, ну как, изначально она больше. То есть она такая более массивная, поэтому я думаю, ходить должна, как бы, ну, подольше вот этой вот. Вот как бы такая вот ситуация. Вот давайте я так покажу более. Да. Вот. И причем вот эта вот развертка, значит, видите, я ее вручную крутил. Если, ну, цивильная развертка, там вот в станок надо вставлять, чи куда там, вот я не знаю, я нашел такую старую, вот у меня есть, чи в дрель, вот. Это вот, пожалуйста. Сейчас покажу, вот сунул, я руками крутил ее, ну, не знаю, я сделал это дело там, ну, может, минут за 6-7, вот так вот. Все, и машина, а вот это мне на СТО делали, вот, чувачина тут что-то приваривал, вот. Это он приварил, чтобы, не дай бог, не выварилось. Вот. Но это уже я тут. Извращался. Вот. Ну, естественно, я же говорю, метров 30 я проехал, все. Ее вырвало кибеням. Вот такая вот ситуация. Вот. Поэтому кулак как бы спас. Разверточка, значит, покупал я на базаре. Хотели 100 гривен, договорился я за 70. Все, 70 рублей вопрос. Ну и шаровая, та, по-моему, на полтинник дороже стоит, чем наша. Вот такая вот ситуация. Все, всем спасибо.